Ремонт — это когда второй год ешь пельмени на коленке, потому что кухни нет, а на голову сыпется пыль от соседа сверху. Знакомо? Вы мечтали об уютном гнезде, а получили склад стройматериалов, где даже некуда поставить чашку? Хватит это терпеть. Компания «Эра ремонта» делает ремонт, пока вы живете своей жизнью. В отеле, у родителей, в командировке — это не важно. Мы работаем по графику без выходных и сдаем объект чистым полом. Пришли, повесили картину, выдохнули. Никакой жизни на чемоданах, только ключи в день X. Вы боитесь заказывать ремонт, потому что знаете, либо бросят на полпути, либо сделают криво, либо будут кормить завтраками полгода. Это не ваш пессимизм, это рынок, который привык врать. Мы в Эре ремонта делаем иначе. Фиксированная смета без сюрпризов, поэтапный фотоотчет в мессенджере и гарантия 3 года. Эре ремонта. Мы мастера, которым не стыдно позвонить через месяц. Мы делаем ремонт, во время которого не страшно уехать в отпуск. Звоните сейчас, и мы закроем ваши страхи перед стройкой.